Не, вставай, Нин, Я так, я так тебя не смогу вести, тяжело. Ми добрались на зимову риболовлю вперше в цьому році, шукали підходящу погоду, але трохи вітряно. Зараз будемо надягати такий рятувальний жилет, бо я не вмію плавати. І Саша сказав, замовить жилет. Але я сподіваюся, він не знадобиться, а це просто так. Ні одного рибака нет. неспроста. И сейчас покажем, на что будем ловить. Мы купили аж три удочки. Погнали.

так будет держать, она Рыбалка прошла успешно. Покупайте новую пешню. Это что-то не очень. Мы Чудом. 600 гривен купила пышню. Хватило на три облонки. Ну вот так в руки можно будет держать. Спасибо. Не получится? Нет. Сколько сантиметров? 20, может, тут... 15. Я тут узко, узко сделал. Так, да. походу рибанку можна сказать не очень. Але ще й такий вітер. Але світить сонечко. Ми тепло вділи, купили Саші шапку. Взагалі. Так, наша удочка вот это на пирамидку дедовская снасть это классика на балансир такой вот балансирчик и на вормышечку самая маленькая с тонкой леской на стрелунке и три удочки. <реш> три, три удочки. Пешня сказала пока. Рыбалка начала себя сказать, не, не очень. Не, ну ее можно починить. Хорошо, что Саша схватил. Это Дисстав, чудо, да. Потому Дисстав, что 600 гривен ты сразу улетели бы. Ну, пробуем. Так, осталось еще уронить камеру и вообще рыбалка тогда. Ого, глубина. Что так люди, я очень удивлюсь. Приедем еще наступный раз, мы не сдаемся. короткая рыболовля мы собираемся домой, холодно ветер и еще сломалась эта пешня все опять рап рап и вот такой ветер вот собрали монадки идем рыбатели рыбаки никого вообще назад і думаю, які ви дурочки, холод, собачий, вітер, замерзли, рук не відчуваю, на рыбалку їм треба, це вообще Так добре, що спіймав Саша цю пішню, хоть не в мінус 600 гривень рибалка, но там спасибо это знак. Это, ну це взагалі, я не знаю, что скоро. это знак. Зато проведали провідали дачу. Да. Ага, і в нас ще заїв замок на калітки на дачі, і ми його взагалі зламали. Ми, ми, ми взагалі кожен замок по 20 хвилин відкривали. Зажигалкою гріли і зламали. И взагалі у нас были такие планы. Мы взяли сковородку, сделать яичницу хотели, взяли бекон, газовую горелку, чайок. Думали, что сейчас тут сядем на Крым поляну. Могли еще уху может сделать. Ну, <laughs> ку-ку. Фантазеры. до дома.